This beer is like pee. It is also warm. Drink that shit yourself. I took what was. Why the hell did you put your cigarette on the bottle? I didn't finish my cigarette, so I put it on your shitty beer. Oh, you fucking cocksucker. Shut the fuck up. You are disturbing my thinking. Are you sure? You buried him well. Of course. We can't let Mr. Zmet down. This bastard basing us a long time. Why have you buried him in Yucatan? He's dead. And why do you stand at Balaclava? Is she dead? Fuck you, David the man. I'm going to piss in his grave. Эй, приятель, я думаю, ты ошибся дверью. Кожаный клуб в двух кварталах отсюда. Шел нах! Это ты, недах, кожаный чел. Может, нам с тобой стоит уладить это прямо здесь, на ринге? И я тебя замочу. Слышишь эти ритмы, дай мне руку, потанцуй со мной. Все равно, что голубой, я все равно, что голубой. Знаешь, как сильно ко мне тебя ревнует парень твой. Все равно, что голубой, я все равно, что голубой. Ты оставишь этой ночью все проблемы. Так ты говоришь, что боссы мной сильно недовольны. Азамат, ты знатно обосрался. Как долго ты ловишь Германа Ронина? Целый год? Я почти убил его. Все сорвалось из-за вмешательства. Я не собираюсь слушать твои сраные оправдания, Азамат. Ты все просрал. И теперь кто-то другой займется Германом. И я, например... Что ж, понятно. Я сейчас приду. Пока можешь посмотреть телевизор. Этот дегенерат умудрился даже пульт от телека потерять. Как это работает? Thank you.
И на кой хрен он еще и газеты на себя постелил? Сейчас я тебе объясню. Так кто теперь обосрался, дебил? Тупой Гоза. Тупой гомик.